Так, ну что, сейчас новая работа. Всем добрый день. Вот такое озерцо. Люди живут, блин, дома закрывают. Район Карлсбад. Есть у нас работа по замене замков в доме. Сейчас тоже покажу, как это делается. Тоже все несложно. Тоже на нашем обучении мы вас всему этому научим. Будете озерцо. Вот там где-то просматривается. Ну вот, то есть все покажу, все расскажу. Поэтому смотрим до конца. Всем хорошего дня. Еще покажу немного американских дорог. Это район Карлсбад. Не дешевый район, там, наверное, километр океан с правой стороны уже. Вот. Все, дорожки, все красиво. Светофорчики. Странно, людей сегодня не бегает. Обычно тут очень много людей бегает. Катаются на великах, велодорожки везде сделаны. Вон, с одной стороны, с другой стороны. Дип это у нас резкий такой. Оп, и все. Проезжаем, едем дальше, смотрим, как живут люди. Ну, да, дома здесь дорогие, кстати, тоже в этом районе. Еще один дип. И еще один. Так, на улице 17 градусов. Сегодня 11 ноября. Вот. Так вот можно делать. Ну что, вот в этом домике надо поменять сердцевинки. Тут очень много, я уже снял чуть-чуть. Ну, начнем с 4. Вот, раз, два, три, 4, ключи. Сейчас это все сделаем под один ключ. Вот под этот вот надо делать. Сейчас ничего не работает. Ну, короче, они все не работают. Надо сделать, чтобы одна система была. Начнем. Так, ну что, один замочек я уже сделал. Это вот он работает. Вот этот не работает. Сейчас надо его провернуть. БДшка на чуть, что замками никто не пользовался. Еще раз, попытка номер 2. Есть, не идет, идет. В эту сторону не хочет, а в эту попробуем. Стоит. Где-то какой-то секрет один держит. Стоит. Не идет. О, все. Вот так вот проворачивается. Потом разбирается. Потом смотрим, чтобы был провернут, вставляем и вынимаем. Сейчас мы это все выкинем и набираем код. Сейчас покажу. Код ключа у нас есть. Сейчас мы наберем его. Это сюда. Раз, так, потом отсюда надо. Потом вот это надо. И вот это надо. Проверяем. Ну, на всякий случай, чтобы лишний раз все четко. Вставляем сюда. Все четко. Надеваем стопорочек и проверяем.
Работает. Вот так вот делается. То есть это тоже мы научим на курсах. Занимает примерно там 3-5 минут за один замок. Там по работе. Ну, можно брать 30-40 баксов. Кто как договорится, 50 баксов можно брать. Смотря сколько замков. Здесь много замков, поэтому я ценник дал им хороший. По 30 баксов за замочек. Ну, их тут штук 20, наверное, будет. Вот так.